12 серпня з гуманітарною місією Слов'янськ відвідав відомий російський музикант Андрій Макаревич. Співак побував у селищі Семенівка, а увечері дав благодійний концерт у дитячому санаторно-оздоровчому комплексі Перлина Донеччини. по Сліди боїв і вони виглядають, звісно, жахливо. В целом, как город восстановили за три недели меньше, чем за месяц. В нем идет нормальная жизнь. На главной площади дети катаются на каких-то машинках и велосипедах. Это меня поразило. Как вы решились на этот концерт? Все он как бы в поддержку. А почему я должен был не решиться? Он в поддержку. Во-первых, беженцев, которым э, всегда очень нелегко, независимо от того, на какой они территории находятся. А потом мне вообще очень хотелось увидеть своими глазами, что происходит. И как, по вашему, ваша оценка? Много интересного, скажем так. Как быть диссидентом в России сейчас? Я не считаю себя диссидентом. Если диссидент, это тот человек, который позволяет себе самостоятельно думать. Ну, не знаю, тогда у нас очень много диссидентов, наверное. Как думаете, отреагируют российские власти на ваш концерт? Думаю, что никак. Президент Путин поменял риторику, и сегодня он с гуманитарным конвоем собирается относить, ну, отправил в гуманитарный конвой в Украину. Да, я знаю. А да, вот прокомментируйте, пожалуйста. Ну, вы знаете, я с удовольствием это прокомментирую, когда вот все это хорошо закончится, и конвой гуманитарный, а не военный, дойдет до адресата, и это как-то поможет тем людям, которым сейчас нелегко. Хорошее дело конвоем не назовешь. Все боятся, что... Ну, давайте назовем это эшелоном. Андрей Вадимович, как вы относитесь к высказываниям о хлобысте? Никак. Вот абсолютно. Вы знаете, он мне не интересен просто. Выступ Макаревича для беженцев из зоны АТО вызвал бурхливые овации и выгулки Браво! ⁇ когда нам надоедли, за мной, по каждый его по-своему трубит. если беда. Не помню, но иногда, чуда, это чудо все сделает, да, и, и его дождем, взорвется на небес Еще не все разрешено. Еще не все по наследию раскрыты. Еще не дня, И бог напит меня. Thank you. Ведомый музыкант приехал на запрошение президента фонда волонтеров Украины Тимофея Нагорного. Так получилось, что <решко> мы привезли его через Белгород. Россияне думали, что он едет в Белгород, а там дальше с божьей помощью. Как на блокпостах пропускали на границе. Я говорю с божьей помощью фонд волонтеров Украины организовал, все нормально проверили. Причем мне звонят российские телеканалы, которые будут освещать это, они говорят, это невозможно. Я говорю, но он едет благодатную землю, с этой горы. Здесь, говорю, блок благословляет. Поэтому иногда есть место чуду Это чудо, что он приехал один Без пресс-секретаря, без телохранителя Без директора, без гонорара Вы можете у него сами спросить Просто дал слово приехать Я не буду говорить эту технологию Но так получилось, что некоторые даже российские э, люди э, Благословно отнеслись То, что человек э, высказывает Свою гражданскую позицию Она может быть разительно отличается от российской власти Но это его позиция, которая вызывает Уважение и у людей с погонами И когда они сказали, что едет Макаревич поддержать украинский народ, а для многих это братский народ. И они отнеслись с пониманием, с уважением и закрыли глаза, что он въезжает на территорию Украины. Завдяки приезду Макаревича волонтерам удалось собрать три вантаживки гуманитарной помощи. Благодаря приезду Макаревича волонтеры собрали три фуры гуманитарной помощи. И когда раздается гуманитарная помощь, люди, которые голодные, которые Живуть вдалеке від своїх родних домов. Ані, звісно, за любую банку і за любой кусок хліба будуть даже драться, щоб ви понимали. Якщо ви би були зразу після освобождення Святогорська, Славянська са мною там були у некоторых людей шкура і кусти. Це люди, яких наша власть і наша ситуація привела іноді в состояние животных. Російський співак наголосив, що останнім часом дуже змінилась політика як в Росії, так і в Україні. Але у якій би країні не знаходились біженці, їм усюди однаково не дуже добре. Идея никакой тяжести под собой не имела, потому что где бы беженцы не находились, в какой стране, им все равно одинаково не очень хорошо. Поэтому поддержать их, по-моему, дело правильно. Я в начале сентября буду играть еще один концерт для украинских беженцев, но уже в Москве их там тоже много. Вот, а дорога была длинная, но слава богу, что мы все-таки выбрали оптимальный путь, самый короткий, через Белгород, через Харьков. И меня тут так ждали, что как-то вся усталость прошла. Я бы хотел донести очень простую мысль, которую... Мне внушили мои родители, когда был очень маленький. И мне кажется, что всем детям нужно внушать именно эту мысль. А, что дружить хорошо, а ссориться плохо, это непродуктивно. Жить в мире это хорошо. А воевать это плохо натравливать друг на друга, это некрасиво, врать это совсем некрасиво, вот если тебя в детстве это объяснили, то ты с этим вырос, если тебе до пяти лет это не объяснили, то у тебя уже может потом быть искажение э, деформации твоего сознания. Я очень хочу пожелать, пожелать мира, целостности границ и нормального существования. Планета маленькая, и мы никуда от нее не денемся все равно. Нам все равно жить рядом. Нам все равно жить рядом. И нам придется опять учиться дружить. Очень жаль, что на это может уйти много времени.